Добрый день, уважаемые депутаты. Добрый день, уважаемые присутствующие. Я хотел бы сегодня выступить по такую тему существования нашего города. Ну и задать нас несколько вопросов вот нашему городу. Сегодня наш город, как я считаю, я думаю, многие здесь согласятся, это город игровых салонов, ломбардов, похоронных бюро, аптек и пивбар. Я сегодня хотел бы задать нашему мэру Александру Ильичу. Александр а -а -а. когда мы можем ваш отчет за 2012-2014 год согласно закону о Значит, еще хотел бы задать несколько вопросов. Значит, где наши инвесторы, которые приезжали по городской поликлинике? Где наши инвесторы, которые хотели делать за мостом, завод стекольный, тоже приезжали, по-моему, в Швейцарии или еще тут. где наши китайские инвесторы? Какая их судьба? Эти те рабочие места, которые мы обсуждали и не раз встречались, обсуждали эти темы. Александр Ильич, на приход вашего мэрства четыре с половиной года назад на заводе ИБЗ, ИТРЗ и ЗОЛИ работали тысячи и сотни людей. Это тысячи сотни людей кормили наши семьи. Сейчас эти люди частично, кто работает в Москве, кто работает в другом месте, кто уехал и Семьи, те, которые питались здесь, э, мужья вот, показано, уехали на работу в Москву, ну, семья больше не знает, чем занимаются дети, что делает жена и так далее. И это в этого следует ну, отрицательные моменты для каждой семьи. На сегодняшний день на ИБЗ, по моим данным, я могу оценить, 20% на 10-15 работает, 900 человек, 2-3 невка, и ДРЗ работает, 230 человек, а из нет вообще. Там было 200 человек, которые мы всегда гордились, которые мы делали линзу, Кто его возил в Москву, кто его возил в Киев, кто возил за границу, вставляли речки, была какая-то копейка. На сегодняшний день ничего этого нет. То же самое, я не знаю, какая судьба пивзавода, но он при вашем приходе, если я не ошибаюсь, он работал. Сейчас, я по-моему, делает генералку или, не знаю, делает уже проявление. Вот, например, меня пригласил в прошлом году мэр города Артемовска, Рева Алексей Александрович. Он на стадионе выступает и говорит. Дорогие друзья, у нас сейчас работает 36 работающих предприятий в городе Ракюмовск. А сегодня я вам даю еще два предприятия. Завод по выпуску дерева ДСП гипсокартон на 700 человек. И завод по выпуску соков на 300 человек. Сегодня я вам даю город, в город в тысячу рабочих мест. Значит, я не знаю, у нас какие подарки были, не были, и какая перспектива. У вас серьезная команда, серьезная и мощная команда. Но пока, по моему мнению, э, дела нет. И дальше, к сожалению, все знают, все понимают, я не хочу политическую ситуацию нового телевизора. Дальше будет.